мыслей или новостей для человека это одна новость или оригинальное наблюдение или а, изящная мысль на 3000 знаков. Если у вас в тексте две изящных мысли, текст может состоять из 6000 знаков. А, соответственно, если три изящных мысли, окей. Что считается изящной мыслью, это суждение, которое, возможно, раньше человеку в голову не приходило, а, а вы его экспериментальным путем из материала репортажа извлекли и ясно донесли. И при этом вас самого оно еще немножко удивляет по сравнению с вашим предыдущим опытом. Чувствуете, сколько текстов можно было сократить вообще? Так, по -честному. Вот. Ну, а, меньше мыслей на... в тексте — это бесчеловечно и нечестно. Вы должны чем-то оправдывать существование вот этих трех тысяч знаков. Вот их оправдание может быть свежая, оригинальная, интересная мысль. Вот. Блочки, хорошая штука, бьем текст, если он достаточно вязкий, они появляются. Разумеется, в тексте бывают врезы, и понятно, что это должны быть вещи какие-то интригующие. А хороший пример вреза это а, цитата какого-то из участников событий. Хороший пример вреза это цифра, которая поражает. Например, а в Украине на... 10 беременностей приходится 9 абортов. Ну, это хорошая цифра, которая заставляет вас дальше читать этот скучный текст об абортах и необходимости их запрета или отмены. А, хорошая цитата участника событий. Давай зайдем и посмотрим, где Нет, должны быть спойлерами, они должны быть интригующими, они должны быть тизерами, они должны показывать какую-то мякотку из вашего текста. Ну, вот тоже вот в тексте про Саса Михайлова, я это не читала в интернете, но помню, что в печати там были вынесены эти интересные штуки про сумму его гонораров. Ты вроде бы не хотел читать этот текст, но когда понимаешь, что человек мультимиллионер, ну, как-то заинтересуешься по нему. Или меткая нет комментатора, придуманный автором, наверное, сделать А, да, тут В принципе, клики выглядят так. Вот если сейчас опускаться, а как это делается в Длинная статья, да? Ну да. Видите, сколько свободного места, по которому люди тупо покликивают? Вот смотрите, вот так люди читают текст. Видите, курсивчик видят. В разных браузерах. Чем больше ворота, тем больше скрипт. Да. Длинная статья. Так, значит, здесь, короче, разве покликивают, видите, там ничего не происходит. Табличка. Люди любят таблички. На табличку покликали. Хоп. О, началось снова. Видите, первый абзац опять. Первый абзац покликали. Серьезно, вот вы так читаете статьи, вы просто этого за собой не замечаете. Это вот везде, где люди ставят курсор. Видите, здесь много разбивочки, из-за этого люди на начало строчки ставят курсор много. Хорошо победит текст. Люди держатся. Долго держатся. Видите, их становится меньше. Они устают. Потом, оп, видите, жирный курсив появился. И на него так сразу. Длинный. Видите, большой длинный участок текста, он весь синий. Потому что длинный. На него не так интересно крикать, как на короткие облачки. Сейчас протянется, секунду. Да. Ой, рекламку нам показали. очень И вот. Ой, там кто-то фиг еще более странно настроен. О, все любят комментарии читать. вот. Это важно. Все любят э, комментить и читать комментарии, это правда. Вы все вот. комментарии, бачите скидеть чего-нибудь. Все хочет посчитать, что-то не комментирует, Не все мы Не, можно просто по-другому частотность с настроить и тогда. Есть, нет. Давайте вот, Видите, люди реально реагируют вплоть даже на то, что какой-то кусок текста выглядит жирным курсивом. Ну, я не знаю, их это пленяет. Потому что они не воспринимают на самом деле, а картинки. Вот, такое дело. А врезы, важная история, фотографии. Очень важно, чтобы каждая фотография или инфографика, которую вы в тексте используете, была подписана. Почему? Потому что помимо восприятия непосредственно картинки, у вас есть шанс с помощью подписи к фотографии человека заинтересовать, заинтриговать. Более того, подписи к фотографии делают ваши картинки искомыми Google Images. Если человек будет искать фотографии того самого отделения милиции во Врадьевке, вы можете, конечно, написать статью про Врадьевку и поставить просто 10 фотографий из Врадьевки, не подписывая их. Но на самом деле, во-первых, человека может заинтересовать прикольный текст в подписи фотографий, а во-вторых, поисковик потом будет искать только одно изображение, титульное, то, к которому есть подпись. Если у вас не подписана каждая картинка, считайте, что вы повесили одноразовую картинку. Если вы подписываете картинку, эта картинка будет жить в гугле веками. Он будет ее индексировать по словам из подписи, пока ему не надоест. А возможно, это будет дольше, чем мы ждем. Поэтому подписывайте каждую картинку, даже мордочку в тексте человека просто, говорящая голова. Написано там Ющенко или Янукович заявил, что тра-та-та. Вроде бы это написано в заголовке, но нет, все-таки в подписи к картинке нужно что-то написать. И, конечно, что-то менее очевидное, чем просто Виктор Янукович, ну, чтобы людей не настраивать. Потому что Виктор Янукович это для поисковика, а для людей неплохо бы еще какую-то информацию, например. Ну, а, а опять размешил всех дипломатов ЕС. Окей, сейчас мы узнаем, что же там было такое прикольное ответ. Короче, подписываем картинку и каждый встроенный элемент новости. А. С учетом того, что вы его подписываете для поисковиков, Б с учетом того, что это еще один шанс заставить людей почитать остальной текст. Вы можете что-то интересное, подпись фотографии внедрить. А вот самое будет, что оригинально, не зал, в зале не, зал, не, не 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 ни в коем случае. Дублированного контента быть вообще не должно нигде. Заголовок не должен дублировать первый абзац, подзаголовок не должен дублировать первый абзац, первый абзац не должен дублироваться в выносе, а подпись к фото не должна дублировать под заголовок. Это страшное зло, за него нужно отбивать руки. Но люди продолжают так делать, все они будут гореть в аду. Но мы с вами не хотим, поэтому давайте соблюдать прежде все дела. А, все это очень хорошо, человек прочитал текст, и вот здесь наступает еще одно место, которое, кстати, в каждом облачке поскольку они фракталы, тоже должно иметь место быть в конце каждого облачка я Паша сегодня говорил, это кикер, он же последний абзац. Помните, я вам говорила про 30 и 20%, у вас уже половина времени на статью ушло. Так вот, половину оставшегося времени, 25%, вы оставляете здесь. Это время пикера. Ну, на самом деле, если человек с вами уже провел все это время, этот абзац должен быть наградой за то, что он так долго был с вами. В нем должна быть интересная мысль, важный вывод, Итог вообще всего проведенного вами времени. Интрига. А, очень советую посмотреть список 100 лучших книг всех времен и народов по версии журнала Time и посмотреть, как они заканчиваются. Можем сейчас от фонаря посмотреть на любую законченную книгу и посмотреть, чем она заканчивается. Вспомни я это, окончание какой-нибудь другой книги. Хорошей. Давай посмотрим Толстого. Анна Каренина, давай посмотрим. Анна Каренина последний абзац. Я сейчас читаю. А, вообще, всегда читайте последний абзац книг и думайте о том, как вы можете их использовать в своей, в своей журналистской карьере. А, ну, на самом деле, кикер это вторая. Вот есть два куска литературы в журналистском тексте. Первый кусок литературы это первый абзац, и второй кусок литературы это кикер. Вы уже выложили человеку всю информацию. Вот здесь нужно сыграть на струнке души. Это раз, а второе, затащить его в комментариях. Потому что подвиснув там человек не покинет вас уже никогда. Он напишет один комментарий. Более того, Кикер это тот момент, когда человек принимает решение, если он прочитал статью шарить или не шарить в Фейсбучике. Если вы обратите внимание, хорошие репортажи, хорошие тексты пишутся у нас на снобе, например. А, бывают еще иногда в русском репортере, Джеки ее очень уважают. Люди шарят текст, и когда они вешают ссылку, ссылка автоматически подтягивает заголовок и подзаголовок. Или иногда заголовок и первый абзац, если в такой существует, как подзаголовок нет, как я сильно против. Вот. А люди копируют последнюю цитату. Потому что это были авторы, которые знали про это правило. Про правило затягивания человека в дальнейший интеракшн. Прекрасное окончание а, романа Анна Каренина «Льва Толстого». Это новое чувство не изменило меня, не осчастливило, не просветлило вдруг, как я мечтал, так же, как и чувство к сыну. Никакого сюрприза также не было. А вера, не вера, я не знаю, что это такое, но чувство это также незаметно вошло в страдания и твердо засело в душе. Также буду сердиться на Ивана Кучера, также буду спорить, буду не кстати высказывать свои мысли. Также будет стена между святая святых моей души и другими, даже женой моей буду обвинять ее за свой страх и раскаиваться в этом. Также буду не понимать разумом, зачем я молюсь, и буду молиться. Но жизнь моя теперь, вся моя жизнь, независимо от всего, что может случиться со мной, каждая минута ее не только не бессмысленна, как было прежде, но имеет несомненный смысл добра, который я властно вложить в нее.